Это странно. Вроде бы я тут один, но чуйка подсказывает другое. Да и в эту странную машину, которую мне Фуга подогнал, лезть не шибко хочется. А? Да давай уже, я заждался, знаешь. Куда же ты держишь путь? Скажи, на ранчо. Из-под машины, что ли? Куда же ты держишь путь, мальчик? Ты все время оглядывался. Пялился, не пасет ли тебя кто-нибудь сзади, да? Ты кто еще? Иди нахер отсюда! Не пугай! Вот так ты к вежливым людям относишься. Не ожидал от тебя такой грубости. Отвечаешь вопросом на вопрос. Закрой свой рот и выметайся нахер с тачки! Да, что-то не складывается у нас беседа. Меня Формаджо звать. Я член организации. Ты же в курсе, что Польпа вчера копыта откинул? Такие вот дела. И вся твоя Черт, внезапно опасный попала тип из попался. виду. Такое Понятия время не имею, как он ходить прознал по про нашу миссию. городу. Еще и преследует. меня У к него вам что, еще столько есть стенд? вопросов. На ранчо. Почему же мне удалось отыскать только тебя? Где же Бучелати с остальными дружками? Без понятия, где они. Я им что, сиделка какая-то? Ищи в другом месте. Тут их нет. Не вешай лапшу! Твоя машина. Она арендована на имя Бучелатти. Если ни черта не знаешь, то что делаешь за рулем, а? Я вообще-то всегда вожу машины, принадлежащие Бучелатти. Мне 17 лет, у меня пока нет своей. Приходится одалживать. Ты, кстати, не слышал? Похоронное бюро все ломает голову над вопросом кремирования здоровенного трупа Польпа. Они там все не поймут, как такую тушу в печь запихать. Придется порезать жердяя на мелкие кусочки, чтобы влез. Заткнись! Что, а ты так не думаешь, что ли? Что? С кем ты разговариваешь вообще? Так легко попался. Такой болван! А ну, на ранчо, ответь ко мне. Почему вы, ублюдки, прячетесь, пока хоронят вашего каппа? Если не могу выяснить, то заставлю твою рожу говорить. Я из тебя все секреты наружу выверну, понял? Мудила. А? Тебе лучше сдохнуть нахрен!